моргаем. А Ленина моргает. Прикинь. Хуя себе! Блядь! Хуя себе! Ты не видел? Ёбаный в рот! Тяжело. Пиздец, скоро. Это все. Бля, я 6 заснял. С 6 на 18. Ну, с 18. Твою дивизию, блядь! Тихо, чувак, стой! Бля, я ударила. Соглашение о сотрудничестве между Государственным университетом Да, теперь Дубна как и их Высшим объехать? институтом технологий прикладывающих наук республики. Оно будет развивать образование. Твою мать! It seems like years since it's been.
Ёбаный в рот. Блядь. В связи с этим ведомство направило ходатайство о пересмотре принятого постановления. Накануне коллегия из 5 судей изучила обращение об обжаловании. Сегодня она огласит свое решение, отправлять ли дело на рассмотрение в Большую палату Европейской. Да. Уже 10-й этаж сквозной. Ой, ой! Ой, бляха-муха! Блядь! Тихо! Тихо, стой на месте! Моя коленка. Тише, тише. Нормально виноват. Кто виноват? Он, кто виноват? Ёбаный ты в рот, блядь! Пиздец, да что ж такое нахуй? Блять, вот это нас понесло.
делать. Должны спрятаться под пол и ничего не говорить, потому что если они скажут, нам будет оскорбительно и противно. Пусть они молчат лучше, если они скажут правду, мы сблюем. Ну, вы знаете, мне кажется, что иногда лучше сбивать языку. Your fingers